Салют, меня зовут Никита. Хочу рассказать вам об одном из своих проектов, который я сделал в школе дизайна Pro. Это редизайн корпоративного сайта Blizzard. Какие задачи передо мной стояли, когда я делал этот проект? Первое, я делал дизайн более индивидуальным, чтобы мой дизайн отражал стилистику бренда и подчеркивал необычность. Также проработать нестандартную сетку и композицию, чтобы проект получился на фестивальном уровне, и проработать функционал, проработать пользовательский сценарий, чтобы пользователю было удобно, и также была приятная визуальная подача сайта. В общем, этот сайт был довольно-таки стандартным в своей тематике, и его основные недостатки — это плохая работа с акцентами, непонятная главная страница, на ней нет анонсов на основные разделы, неудобная навигация, плохой контраст фото и текста, и обычный стиль сайта, который не передает уникальность бренда. Передо мной в первую очередь стояла задача сделать сайт логичным, продуманным для пользователя, чтобы пользователь на сайте четко понимал, где заголовок, а где кнопка, то есть чтобы информация не сливалась. И, конечно, хотелось стилистически разнообразить сайт, сделать его более индивидуальным и эмоциональным. Давайте посмотрим, какой дизайн-концепт получился у меня в конечном итоге. Рассматривать буду главную страницу. Пройдусь по блокам. По поводу типографики на сайте. Крупная типографика позволяет пользователю быстро пройтись по ключевой информации, и остановиться на том блоке, где информация наиболее интересна. Я выбрал такой декоративный шрифт, так отлично подходит к играм компании. По поводу композиции. На сайте основной контент расположен в 3 центральных блоках. И также на сайте есть основная силовая линия, по которой выровнен основной контент. И так пользователю удобнее и проще сканировать контент на сайте. Также как обложка сайта я сделаю максимально привлекательной и вовлекающей. По поводу второго блока. Второй блок — это краткий анонс на ключевые игры компании, ключевые продукты. Также здесь продемонстрирована интерактивность, когда пользователь наводится на одну из игр. Появляется фото-превью игры, и дополнительное описание. Этот блок тезисно рассказывает о компании. В основном это эмоциональный блок. Когда пользователь скроллит, этот серый текст закрашивается белым, и появляется этот блок Call to Action. Здесь был сделан в виде строки в тегре. Также есть кнопка действию к самому скрипку лаунчера. Блок с новостями, где выданы основные новости компании, при этом где карточка покрупнее, новость главнее, где, и так по убыванию. В общем, чтобы пользователю было легче весь блок, карточки я сделал линию. И это тоже блок с экшеном. Здесь можно нажать на кнопку и перейти к делу с играми. По поводу цветовой палитры сайта, почему я выбрал ее? Темные цвета сайта сразу подбирают пользователя к миру фэнтези, и таинственности. А хорошая работа с типографикой и композицией вызывает у пользователя положительные эмоции. За счет этого пользователь выполняет бренд, также удобная система акцентов, поэтому пользователь сможет быстро найти нужную информацию. Теперь расскажу про сетку. На сайте вы же заметили, я использую колоночную сетку. Почему? Первое — это удобное соотношение пропорций карточек игр, соотношение размеров фотографий и типографики. Также удобство и универсальной сетки при расположении контента. С нового экрана можно увидеть много игр, не придется много скроллить. Еще такая сетка позволила использовать более сложные композиционные решения. С помощью такой сетки можно выделить сайт на фоне других и разработать дизайн каждого блока таким образом, чтобы он был уникальным. В совокупности я считаю, что мой дизайн получился ярким и запоминающимся. Я считаю, что пользователь, увидев сайт таким дизайном, обязательно выберет бренд, захочет вернуться к этому сайту и даже знакомиться с играми компании. Благодарю за просмотр. С полным кейсом можно ознакомиться в комментарии.